Привет. А как вас зовут? Ой, а меня зовут Лиза. Так, вот ваш билетик. Спасибо. Ох, мой ребеночек. Мама. Можно мне, пожалуйста, Роза и вот моя доченька Дина. Так, Дина. и где Роза? Там вот она, Роза. Спасибо. Дина, догоняй. Так. Кто следующим? Знаете что? Можно мне билетик? А как вас зовут? Меня зовут Наташа. Так, вот он ваш имя. Вот он ваш билетик. Спасибо. 2 минуты. Так. Буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль. Так, я вижу уже твою картинку, Андрей. Буль-буль, буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. Ой, я Таня. Но я с Денисом. Я его нашла. Простите, пожалуйста, за меня. Ничего страшного. О, ну ладно. Спасибо, пока. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Все ждут поезд. Ой, поезд приезжает. Все в поезд. Быстрее давайте. Поезд? Что с Так. Денисом? Мое имя. Сажусь. Вот. Садимся быстрее. Быстрее. Диночка, садимся. Денис, быстрее, я идем. Сейчас. Диночка и я. Сейчас иду. Ой. А где я буду сидеть? Так, Денис вот тут. Эй, убедись. Милаша, сидишь тут. Ой, я вообще не пошла. Ты где моя? Буль-буль! Лиза, вот моя имя. Милаша, вот она. Поезд отправляется. Поправляется. Так. А перед поездкой я вас прошу предупредить, что у нас в поезде будет очень комфортно. Комфортно, и вы просто можете идти. Но тут будет просто не быстро. Еще будет немножко шатать. Начинаем. Все. Едем в далекие края. И пусть велосипеды. Пока. Ах, как я хочу спать. А вы что, не хотите, что ли? Вы не знаете, когда можно кушать? А то я же кушать хочу. Можно мне какую-нибудь еду? Нет, пока что нельзя. У вас скоро будут забирать билеты, и все. Тогда я вам буду раздавать. Только за деньги. Каждая еда стоит сколько-то рублей. То есть одна 100, другая 50. А я хочу Ну долго еще, я в туалет хочу. А я хочу за туалет. А я хочу. Мне уже тошнит. Я хочу на улице тошнить. Ну скоро будет будет остановка, да. Да, скоро будет остановка. Да, я хочу уже на улице бабу. Только пока что не надо. Пока что не надо еще остановки, я тебя спрошу. Мне блевотина. Я хочу на улице блевотить. Простите? Простите? Простите! Что? Ой, простите. Вам нужна остановка? Да, когда будет остановка? Да все, уже спустили еще. А когда будут забирать у нас билеты? Ой, билеты будет через 3 минуты. Спасибо большое. Тогда подготавливаю билет. Все, уже остановка. Так, все вышли из поезда. Я вышла первая. Ура! Подышать можно. Я тоже пойду с ребенком. А я останусь.
Я не хочу. Ой, я тоже. Так, забирайте у меня уже билет. Сейчас заберем. Ай, Сейчас я буду забирать. я тоже пойду. Ой, уже закрывает. Стой, еще не закрывают. И да еще долго. Да не хорошо. Так, Ну, Маша, не забирай. эй, дайте билет. Маша, это деньги. Так, дайте где? Ай, простите. Где наш билетик? Я уже хочу просто. А, мой билетик. Так, У меня все нормально. У ладно. меня все нормально. Все. У меня все нормально. Все, сейчас